Завтра уже уезжаем. Господи, как мне хочется. Представляете, завтра уже уезжаем вечером. У нас поезд ближе к ночи. Сегодня уже с мамой Лидой накупались, нагулялись. Мамочка пошла отдыхать, полежать до концерта. Сегодня праздник, в центре концерт. А я решила прогуляться по набережной, где еще мы не гуляли, в другую сторону. И потом иду на концерт с мамочкой. А пока что погуляю. Снимать. Носик. Фонтан. Надо как-нибудь погулять. Хотя завтра еще остается до 8 вечера. 8 вечера поезд. До этой территории мы с мамой Лидой еще не заходили. Вот, прогуливаюсь одна. Мама устала. Я быстрым шагом просто гуляю, смотрю, что же тут новенького для... Что? Море, пляжи. Ой, красота. О, пляжики. Ой, тут тоже еще рынок. Представляете, сколько много. Мама Лида, здесь мы еще не гуляли. Вот тоже еще сувенирчики, надо будет зайти. Сейчас быстренько посмотрю, гляну. Здесь сувенирчики. Быстренько пройдусь. Тащички. О, ракушечки. Красивые. 1300, 1500. 1600. Ого, 600. Такие ракушечки дорогие. До доски подешевели. В том году по 150 были. 100. 50. О, мыло. По 100 рублей. Мыло. Магнитики. 40. О, дошла наконец-то до кота. Привет! Не виделись целый год. Кот ученый. Русалка на ветвях сидит. О, закат уже, пока в магазине была. Закат, красота. Мама Лида проворонила. Так, ушла от центра уже подальше. Ох, тут даже бинокли есть. Скоро концерт начнется. Может быть, вернемся. Зато... Закат. Красота. Привет всем из Геленджика. Привет, привет. Хорошо. Мальчики кто-то фотографируется, все гуляют. Погода суперская, совсем классная. Скульптура старой. Ну, потому что зачем снимать деньги?
Представьте, какая красота. Мама Лида. Какая красота. Ух. Всем привет. Ух. Наверное, буду возвращаться. Дальше не пойду. Ты бы ее это хоть сфоткал, хоть одну фотку. Я на хуле. А, да? Да, давай на собачке попробуем. Я все-таки не дошла, решила возвратиться. Решилась. О, фотки супер. Сейчас самое время фотографироваться, закаты суперские. Пляжики какие. О. Прикольно. Как приятно. Закат. Здесь у нас парк. Такой вот пляж. Как приятно пройтись в тюлевочке такими огромными деревьями. Ай, вкусно пахнет. Кругом. 6 часов вечера. Я и так не буду, я причем шел. Такая же. Тут уже какие-то сувенирчики. Надо быстренько пробежаться, посмотреть. Ну там, по-моему, одежда. Ривьера. Ой, такой воздух теплый, теплая погодка, суперская. Приятно так вечером прогуливаться. Воздух такой морской. Ой, деревья. Thank you.
А, да хорошо, не хочется уезжать. Слышна уже музыка, концерт начался. Ну, а сейчас я пойду за мамой Лидой, чтобы вместе прийти уже в центр на концерт. Яркого солнца и теплого моря, территория древних легенд и необыкновенных историй. В 8 веке до нашей эры в уютной гавани Черноморской бухты бросил якорь древнегреческий корабль. Именно это событие явилось началом истории прекрасного Геленджика. Пойдем.
вам даже еще не могла сбежала прямо, потому что жарко было, я одна потеряла. Я люблю, когда жарко, у меня когда где-то жарче.
война. Она
с двумя камерами. Я с двумя камерами. Отлично. Ты такой милый. Ты такой. Я думала, помру от жары, от духоты. На камни, что ли, ходили? Да. Ага. Да. Ой, я сейчас по чаше не очухлась. Можете к нам присоединиться, друзья, не надо нам завидовать, станьте частью этого. Сегодня вечером и сегодня ночью, друзья, провожаем этот летний сезон, продолжается лето. Сегодня прекрасный праздник, 47 августа, друзья. Будьте сегодня вместе с нами, ролики через 15 минут. Чего? 47 августа? 47-е. 47-е августа. Вы чувствуете приобрести у нас в костюм морские прогулки. Сил я много лет, а счастье там и не нашел. И птичек нет, живым он тоже общим нет. И от души нехорошо. Видал я много раз расставлен городов. На камень шар зимой грозил, что было сил. В сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет. О, моя мама уже танцует. Живет, живет, в этом доме калина. Да я никак, все туда не дойду. Живет, живет. Думать о доме Галина, да я никак, все уже не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, без тебя все ждал письма. А друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила слова. Я столько лет тебя пытался позабыть. Может, жить счастье цвет чудой, не чуя боль. Но разлюбить... На голове полны полны волос седы. На кружек стол, лево воронье. В этом доме Галина, да я никак, все туда не дойду. Варвара,
камеру. Видеокамеру. Мама Лида, повернись. Сейчас напугаешь. Лёдка, Лёдка, именно господи, да, за воду ответственный. Не приму. А я так понесу, поворачиваю, не помню, что это у меня стоит. Тоже напугалась, да? Да. Спасибо, не напишешь. Майский сквер.